Как прекрасен мир, в котором мы живем. Как жаль, что спасибо за него мы тебе не говорим. Спасибо, Господи, лишь для тебя мы и живем. И мы за все тебе сейчас спасибо говорим. Спасибо, Господи, тебе за то, что ты такой прекрасный мир создал. Спасибо также тебе, Господи, за то, что ты впоследствии нас также всех создал. Как прекрасно в мире этом жить, с людьми общаться и любить, с родными и друзьями пошалить, а затем любимому ребеночка родить. Какое счастье эти наши дети, от них исходит только благодать. Как жаль, когда болеют наши дети, и нам их матерям приходится страдать. Но все покрывает материнская любовь, она научит нас быть вежливее и добрей. Как же велика ты, настоящая любовь, с тобой соприкоснувшись, жить хочется сильнее.